Доброго времени суток, уважаемые! Хочу показать снова одно упражнение простейшее, которое поможет вам избавиться от храпа. Храп. Обычно он мешает многим людям. И храп — это нехорошие признаки к инсульту. Не дай Аллах кому инсульт, инфаркт. Все это начинается от храпа. Так вот, храп останавливается очень легко. Делаем выдох вот так, просто. Пальчиком вот так берем нос, вот так прижимаем, как прищепочкой. Выдох и держим его. Держим. Секунд 30, то может побольше. Отпускаем и делаем вдох. Немножко подержали этот вдох. Снова выдох. После выдоха снова беремся. Держим. Чуть больше, чем держали предыдущий раз. Отпускаем, делаем снова вдох. Легкий вдох. Подержали его. Выпустили пар снова. Тем же самым методом держите. И тоже чуть побольше предыдущего раза. Это не сложно, это простейшее упражнение, друзья. Большинство людям вот это упражнение помогает. Я не говорю всем. Дальше не помогло, пойдем дальше. Вот здесь, на основании нашего черепка, скажем так, с затылку, есть вот такие вот пальчиками, вот так руки возьмешь, положишь с обеих сторон. Есть вот здесь два канальчика образуются с затылки. Вот эти два канальчика на основании конца черепа берете, на основании конца черепа берете и вот так массажируете его, немножко придавливая, вот так, немножко вот этот канальчик, вниз немножко вот этот канальчик и до основания этого черепа. Помассажировали там минутку. Тоже проходит у некоторых людей. Не прошло снова. Есть у меня метод, еще один метод против того же самого храпа. И профилактика, кстати, это инсульту, профилактика. Не дай Аллах кому-нибудь этот инсульт. Профилактика инсульта, эти упражнения. И еще храп останавливает он. Можно сказать, в ту же ночь вы не будете слушать этот храп. Третий способ. Вот третий способ, пожалуйста. Язык вот этот. Сейчас я не буду вам его показывать, свой язык. Вот этот язык высовывайте полностью. Сколько можете. Высунули язык и произносите букву А. Язык высунули А. Не засовывая язык. Оставляйте его высунутым. Говорите букву А. Как можете, кто может, как может громче. Храп не будет у него. Отвечаю вам, друзья. Дай Аллах вам помощь. Здоровья всем. Верить главное в то, что ты делаешь. Верь. Человек. Мы универсальные. Мы можем все. Мы только не знаем этого. Как нам это делать, мы не знаем. А посмотреть самому, убедиться в этом будет проще простого. Здоровья всем. Счастливой жизни всем.